В прошедшие годы к нам присоединились очень многие почитатели ее таланта. Стихийно, сами того не подозревая, по велению души, мы творим необычайное действо сохранения и упрочения памяти великого русского поэта, точно по ее завету. Боже, как меня будут любить! В Тарусе через неделю загорится 33-й костер, а городов и стран, подхвативших эту традицию, уже не сосчитать. Ее пророчество полностью сбылось, ее любят, помнят, не только ее, но и всех членов талантливой семьи, так щедро обогативших русскую культуру. А первым организатором и участником всех костров был Александр Васильевич Ханаков, который, к великому сожалению, ушел от нас в этом году и заслуживает того, чтобы о нем вспомнили и сказали несколько слов. Ханаков родился в Москве в 1936 году. В марте 1952 года продал свой велосипед, купил фотоаппарат и с тех пор стал фотохроникером. Объездил весь свет, служил на Камчатке, плавал на корабле в Средиземном море, в Атлантическом и Тихом океанах, сделал сотни снимков на Гибралтаре, у берегов Канады, на Кубе, острове Кюрасао, где запечатлел людей и природу. В 1978 году ехал в электричке и услыхал, как мужчина читал вслух стихи Марины Цветаевой, тогда еще малоизвестной. Это его поразило до глубины души. Узнав о трагической судьбе поэта, он решил заняться фотоисторией и фотолетописью цветаевской семьи и стал собирать посвящение поэту. Его цветаевский фотоархив превысил 1200 пленок. С 1982 года он работал в доме-музее Марины Цветаевой в Борисоглебском переулке. В то же время я посетила музей, и мне там сказали, что есть человек, собирающий посвящение Цветаевой. Вернувшись в Ташкент, я написала ему и послала свои стихи. Он ответил, пригласил меня на костер в Тарусу, который позже я посещала трижды. Завязалась переписка. Я была в курсе всех цветаевских находок, публикаций и конференций. В книгах о кострах, которые здесь представлены, включены и мои стихи. Ханаков – автор представленных здесь 3 книг о кострах, альбомов, мемориальные доски Цветаевой в России и за рубежом, а также книги «50 лет с фотоаппаратом». Я думаю, мы сегодня отдадим ему уважение и почтим его память с минутой молчания. Кто может, кто хочет, может встать, а можно и так помолчать. Большое спасибо, садитесь. Мы продолжим. Сегодня я хочу рассказать вам об истории Цветаевского камня в Тарусе. Находясь в эмиграции, Марина Цветаева в своем творчестве ни на один день не забывала родину. В мае 1934 года в Париже она написала рассказ Кирилловны. В нем были такие строчки. «Я бы хотела лежать на Тарусском Хлыстовском кладбище», оно располагалось на берегах Оки, под кустом бузины, где растет самая крупная в этих местах земляника. Но если это несбыточно, я бы хотела, чтобы на одном из тех холмов, которыми Кирилловны шли к нам в Песочное, а мы к ним в Тарусу, поставили с Тарусской каменоломни камень, где была бы надпись «Здесь хотела бы лежать Марина Цветаева». Рукопись этого рассказа впервые весной 1961 года, по воспоминаниям жителя Тарусы Бодрова, прочитала дочь Ариадна Фрон на одном из литературных дней в доме Паустовского. Паустовский тогда сказал, что смертная просьба человека должна быть исполнена свято. И летом 1962 года памятный Цветаевский камень установил киевский студент Сергей Островский. Его установили на Косогоре, но уже через неделю власти уничтожили этот камень. Фото этого камня сохранилось. Здесь вы можете это увидеть. И только через 27 лет заветное желание Марины было поэма «Чародей». Посвящена она поэту-символисту, переводчику Льву Львовичу Кобылянскому,
оставившему своими трудами заметный след в поэзии Серебряного века. Впервые он появился в доме Цветаевых в 908 году в качестве гувернера. Его пригласил Иван Владимирович, который ценил его как человека образованного и одаренного. Прошло 2 года после смерти мамы девочек, и их пора было вводить в литературный мир. Кобылянский печатался под псевдонимом Элис. Он был незаконно рожденный сын Льва Ивановича Поливанова, выдающегося русского педагога и директора известной частной мужской гимназии. Сын взял фамилию матери. Он получил хорошее образование. Дружил с Андреем Белым, организовал поэтический кружок «Аргонавты» и сотрудничал с журналом «Весы» и основал издательство «Мусовет». Под его влиянием произошло сильное увлечение Цветаевой поэзией Брюсова. Он хвалил переводы Цветаевой, поэмы «Орлена», разбирал серьезно ее стихи. Он был артистичен, увлекал чтением и импровизацией стихов. Обе девочки, Марина и Анастасия, ждали его прихода с нетерпением и с трудом с ним расставались. Но произошло непредвиденное. Перепутав книги свои и из Румянцевской библиотеки, он вырезал несколько страниц, тем испортил свою репутацию в глазах директора библиотеки, а им тогда был Иван Владимирович Цветаев. Он перестал бывать в их доме, а вскоре уехал в Германию. Но перед этим Марина написала письмо в его защиту. Думая, что она ему увлечена, Элис делал ей предложение, но получил отказ и сразу после этого уехал. Подробно эту историю описала в воспоминаниях Анастасия Цветаева. А Марина, в свою очередь, посвятила ему поэму «Чародей», отрывок из которой я хочу вам прочесть. Сама поэма состоит из 6 страниц. Из 16 страниц. Я прочту вам только отрывок. Он был наш ангел, был наш демон, наш гувернер, наш чародей, наш принц и рыцарь. Был нам всем он среди людей. Один его звонок по зале, и нас охватывал озноб, и до безумия пылали глаза и лоб. Он вылетает к нам, как птица, и сам влетает в нашу сеть, и сразу хочется кружиться, кричать и петь. Садимся, смотрим, знаем, любим, и чуем, не спуская глаз, что за него себя погубим, а он за нас. Нас, нам казалось, насмерть раня, кинжалами зеленых глаз, змеей взвиваясь на диване, о, сколько раз шипением раздраженной кобры он клял вселенную у нас и снова становился добрый почти на час. Но вдруг, безудержно и сразу, он вспыхивает мятежом за безобиднейшую фразу, грозя ножом. О, как вас перескажешь ныне, 14-16 лет, идет наш рыцарь посредине, наш свой поэт. Две простые самые главные. Мы будем слушать, вслушиваться и принимать это всей душой, то есть стихи Марины Цветаевой. Я попрошу к микрофону Анну Абрамскую. Алло, все работает. Дорогие друзья, я не могу не сказать сегодня, видя нашу аудиторию, что как здорово нам повезло, что у нас есть Маргарита Тарсина, Риточка, которая не дает угаснуть огню красной рябины в Ванкувере и собирает всех нас, любителей, почитателей творчества Марины Цветаевой, в этот день. Спасибо, Рита. Спасибо всем. Служу памяти Марины Цветаевой. Спасибо. Как уже все мы знаем, Марина Цветаева родилась в высокоинтеллектуальной, интеллигентной светской семье. Одаренная и разносторонне талантливая девочка интересовалась абсолютно всем, что ее окружало,
что она видела, и очень многим занималась, как мы уже слышали в этом сообщении. Но ее очень интересовал также вопрос ее происхождения. Кто она? Кто были ее прародители, предки? Есть у нее на эту тему и стихотворение, в котором она с чувством юмора описывает свои представления о своих прародителях. В доме у них висел портрет бабушки по материнской линии Марии Бернацкой, которая была тоже очень талантливой пианисткой, поэтессой, и умерла в раннем возрасте, в 27 лет. Стоя перед портретом своей молодой бабушки, Марина, обращаясь к ней, повествует свои мысли и рассказывает о ней нам. Продолговатый и твердый овал черного платья раструбы. Юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы? Руки, которые в залах дворца вальсы Шопена играли. По сторонам ледяного лица локоны в виде спиралей. Темный, прямой и взыскательный взгляд. Взгляд к обороне готовый. Юные женщины так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Сколько совершенностей вы унесли, и несовершенностей сколько в ненасытимую прорву земли 20-летняя полька. День был невинен, и ветер был свеж. Темные звезды погасли. Бабушка, этот жестокий мятеж в сердце моем не от вас ли? Много лет в своей жизни Марина Цветаева прожила за границей. Германия, Чехия, Франция, 22 по 39 годы. Она очень много и плодотворно работала в этот период, особенно в Чехии. Были периоды легкие, хорошей жизни, с семьей, увлечения, полна любви, осуществления своих надежд. Все это прочитано и отпечатано, теперь мы это знаем. Будучи в Франции, в Париже, тоже вначале были хорошие периоды, а потом почему-то перестали печатать, не понимали ее поэзию. И взгляд, когда я смотрю на летящие листья, слетающие на булыжный торец, сметаемые, словно художника кистью картину кончающего наконец, я думаю, уж никому не по нраву, ни стан мой, ни весь мой задумчивый вид, что явственно желтый, решительно ржавый, один такой лист на вершине забыт. Тяжелые времена переживали они с сыном. Не печатали, потому что плохо читали, не понимали творчество Марины Цветаевой, ее современники. Плохие жилищные условия испытывала, неустроенный быт, безденежье, порой даже жили впроголодь. Русские иммигранты или переселенцы, как их называли, не очень были щедры на благотворительность. В 1933 году Марина задумывает цикл стихов, посвященных своему единственному другу, преданному, с которым не расставалась всю свою жизнь, начиная с детства. Это ее письменный стол. И в конце июля 1933 года она пишет: «Квиты, вами я объедена, мною живописанный. Вас положат на обеденный, а меня на письменный, потому что йоты счастлива я с других не ведала, потому что слишком часто долго вы обедали. Всяк на избранном заранее месте своего деяния, своего родения. Вы с отрыжками, я с книжками, вы с трюфелем, я с грифелем, вы с оливками, я с рифмами, вы с пикулем, я с дактилем. В головах
свечами смертными, спаржа толстоногая, полосатая десертная скатерть вам дорогою. Табачку пыхнем голландского, слева вам и справа вам. Полотняная голландская скатерть вам до савана. А меня прошу прощения, каплуном, не голубем, порх душа при вскрытии, а меня положат голую, 2 крыла прикрытием. В московских литературных и театральных кругах молодую Цветаеву называли пророчицей, ворожеей, потому что все, что она обещала, сбывалось. И сейчас, написав это стихотворение в конце июля 1933 года, ровно через 8 лет на родине, в далекой Елабуге, произойдет именно то, как она и ожидала. Но она не дожила до 50 лет, но стихами своими, своим творчеством перекрыла уже более века. Ее крылатая душа, размахивая крыльями, летает над всем миром и парит, и радуется тому, что ее не забыли не только старшее поколение, но и все новые поколения с каждым годом вливаются в ряды ее почитателей. И Цветаеву помнят, любят, читают, понимают и чтут. Я предлагаю вашему вниманию стихотворение Елены Никифоровой, которая взяла эпиграфом строки из Цветаевского, простите, из Цветаевского «Тебе через 100 лет». Друг, не ищи, другая мода. Меня не помнят даже старики. Ртом не достать. Через литейские воды протягиваю 2 руки. Поэт и чернь, поэт и власть. Трагичности, извечные дилеммы, бездарности, живущей всласть, и гения, хранилище вселенной, безжалостной эпохи жернова. Ох, сколько жертв перемололи, судеб, и без разбору обликом врага клеймили тех, кто не подсуден. Распята ты любовью к родину, чуть слышен вздох из-под статей. Ах, если б меж поэтом и народом век не стояло бы властей. Марина, ты была права. Настал черед твоим стихам, как винам, чья драгоценность терпкая пьяня, тем драгоценней, чем стариней. А коль придет печальный листопад, и гроздья алые засветятся рябины, тебе через Литейский водопад аплодисменты все. Виват, Марина!
симфоническом оркестре. Этот вокалист, конечно, написан Рахманиновым для голоса, как понятно из названия. Но этот вокалист часто исполняется другими инструментами тоже, в том числе и на гобое, что я и сделал сегодня. Спасибо. Сегодня я хочу прочитать одно стихотворение, которое было написано Мариной Цветаевой в 1939 году. В этом году она приехала обратно в сталинский СССР, и она увидела, насколько изменилась ее страна. И в стране царил просто террор. И работы было негде, жить было не на что, и никто не мог ей помочь. Потому что люди просто не хотели иметь дело с противниками режима и с людьми, которые были недовольны или не согласны с состоянием дел в стране. И мне кажется, что тут есть и кое-что и для нас. То есть в этом стихотворении оно нам напоминает, что и мы тоже берем на себя ответственность за то, что происходит вокруг нас. И что своим молчанием и равнодушием мы тоже способствуем распространению зла. Да, я не знаю, кто сказал вот эти слова. Не бойся врагов. В худшем случае враг может тебя убить. Не бойся друзей. В худшем случае друг может тебя предать. Бойся равнодушных. Потому что равнодушные не предают и не убивают. Но именно из-за них существует в мире предательство и убийство. Я хочу, чтобы мы все имели в себе силы действовать и не молчать, и не быть равнодушными, когда видим вокруг себя зло. И только тогда мир может измениться к лучшему. Это стихотворение называется «О слезы на глазах». О слезы на глазах, плач гнева и любви. О Чехия в слезах, Испания в крови. О черная гора, затмившая весь свет. Пора, пора, пора Творцу отдать билет. Отказываюсь быть в бедламе нелюдей. Отказываюсь жить с волками площадей. Отказываюсь плыть с акулами равнин. Отказываюсь выть с акулами равнин. Отказываюсь плыть вниз по течению спин. Не нужно мне ни дыр ушных, ни вечных глаз. На твой безумный мир ответ один — отказ. Спасибо.